Всем привет! У нас печка на Audi Q7 начала поскрипывать довольно сильно. Мы слышим, я думаю. И это еще не самое громкое. Едем разбираться с этим. Для того, чтобы открутить болты, нам необходим Torx T20. Итак, болты у нас откручены. Открываем бардачок. И здесь у нас будет еще 3 болта, которые нам необходимо открутить. Все, болтики у нас все откручены. И бардачок у нас просто вываливается в руки. Можем его положить. Можем даже не отключать фишки. То есть это выглядит все вот так. Таким образом. Вот так это у нас все выглядит внутри. Так, нам необходимо снять нижнюю накладку. Снимается она просто. Она на клипсах. Да, то есть ее необходимо сдернуть с данных клипс. Вот так. И вот у нас получается вот это, там у нас моторчик. Тут необходимо отключить, уже вижу, фишку питания. Вот она. И необходимо открутить болты. Итак, начинаем откручивать. У нас 7 болтов в итоге все-таки. И размер головки у нас нестандартный. Он у нас размера 5,5. После того, как мы выкрутили все болты, вот мы видим моторчик. Итак, мы сняли вентилятор Audi Q7, который у нас начал поскрипывать. Сейчас мы разберем его, посмотрим, я думаю, смажем. Да, то есть, чтобы его разобрать, вот здесь вот такие вот резиновые держатели, 4 штуки их. Их надо просто вдавить. Так, теперь нам необходимо снять питание. Для того, чтобы снять питание, нужна маленькая отверточка. Так, чтобы снять электрическую часть, отсоединить фишку, вот так она у нас выглядит, надо было вот в эти отверстия, вот в эти вот тут у нас есть отверстия, когда фишка стоит, надо было вот сюда довольно сильно засунуть отвертку, то есть далеко протолкнуть. Тогда она разъединяет, получается, вот эти контакты, грубо говоря, и выскальзывает. То есть вот у нас есть вот это вот. Да, то есть мы нажимаем, и она выскальзывает. И вторая сторона так же самое. Вот так у нас выглядит вентилятор. То есть у нас как бы получается, вот видим тут грязь. Попробуем смазать, потом поставим на машину, включим, послушаем. Моторчик мы почистили, внутри мы тоже все почистили, смазали моторчик. Разбирать его полностью не хочу, да, потому что это большой геморрой, то есть его разобрать, это надо греть ось, вытаскивать, потом молоточком сбивать, там, короче, не очень мне хочется это делать, честно скажу. Если мне это не поможет, я думаю, я просто куплю новый и все, а потом, может быть, это тогда разберу. Все, собираем обратно, ставим пластмасску. И ставим моторчик на место и пробуем завод запускать, слушать. Так, начинаем. Первая скорость. Вторая. Третья. Четвертая. Пятая, шестая, седьмая, восьмая, девятая, 10-я, 11-я, 12-я. Пока никаких посторонних шумов не слышно. Печка работает, все дует, все хорошо. В общем, моторчик начал пищать вот так примерно. То есть никакая чистка, никакая смазка ему не помогла. Новый мотор уже у меня. Еду сейчас за салонным фильтром и буду скоро все менять. Чистка, смазка вентилятора нашего, который стоит на машине, не помогла. Вчера мы это делали, да, то есть как бы поэтому сегодня я купил новый вентилятор печки, я не стал париться со старым.
Взял фирмы Nissens. Вот так он выглядит внутри. Да, то есть как бы все нулевенькое, все четко. Скажу по весу, мне кажется, он даже чуть тяжелее, чем тот, который стоит у нас. Я, правда, не понимаю, оригинальный там или не оригинальный, я не видел никаких значки аудио. Так, 2018 года он у нас получается этот. Ну, пролежал, конечно, 3 года, грубо говоря, да, где-то на складах. Но я думаю, что все будет с ним в порядке. Тут уже видим Nissens. Вот так он выглядит, сразу крышечка идет. То есть болт-ин получается у нас, грубо говоря. Мы старый вытаскиваем, новый вставляем. Ну и, соответственно, я сразу приобрел фильтр. Да, то есть как бы поставлю, поменяю сразу же салонный фильтр. Тем более я менял последний раз фильтр в октябре 2019. А сегодня у нас 23, по-моему. Сейчас скажу. Нет, 22 января 2021 года. То есть, как бы, грубо говоря, уже целый год пропустил. Вот такой фильтр я взял. Иногда я думаю, как я оказался в этом мире. Точнее, как я оказался в это время. Мои близкие кричат мне, что я слишком прост. Согласен, пузо, ноги, руки, голова и нос. Эй, карьерный рост, поднимаю тост за всех моих родных, с которыми рос. Эй, моя дорога сыпет лавандос, на ногах пара кросс. Я не бандит, но я с улицы. Люди вокруг чаще хмурятся. Всем нужны лишь только блюдики, а у меня там что-то мутится. Я не бандит, но я с улицы. Люди вокруг чаще хмурятся. Всем нужны лишь только блюдики, а у меня там что-то мутится. Я на своем вайбе, где-то летаю над облаками. Шабрат логотами, you know I'm right, you know I'm right. Я на своем вайбе, где-то летаю над облаками. Шабрат логотами, you know I'm right, you know I'm right. Моему мелкому уже червонец. Да и мне уже за 40 лет. Казалось бы, в этом такого ничего нет. Но я немного в шоке от количества прожитых лет. Ну все, моторчик поменен, у нас стоит уже на месте. Осталось поставить бардачок, накладку, ну и поменять фильтр. Вот у нас новый моторчик, я его уже подключил. Еще, правда, не проверял, не включал. Сейчас попробуем, проверим. Вот. В принципе, делаю я это, снимаю, ставлю обратно 3-й раз. И заняло у меня это, ну, минут 15 максимум, наверное, совсем, да. То есть вот 12 скоростей. Все работают, все хорошо. Ну что ж, будем ездить, смотреть. Будем ездить, наблюдать, смотреть за этим всем. То есть, потому что с тем моторчиком, с оригинальным было так же. Я его снял, почистил, я его смазал, поставил на место, протестил, все вроде окей. Выехал, поехал, тишина. Через минут 10 он начал скрипеть. И все, и пипец. Сегодня скрипел очень ужасно. Будем ездить, наблюдать. Собираем обратно бардачок, накладку и меняем фильтр. И на этом все.